Друзья, всем добрый вечер. Ну, слушайте, я, честно говоря, нахожусь немного в шоковом состоянии, потому что у меня передний привод, я себе снимал стартер. Но столько, сколько надо разбирать на спарке, чтобы снять стартер, ну, я точно не подозревал. Я вообще рассчитывал, что его снять намного удобнее и проще. Я вот сейчас, если будет видно, Снял с блока. Не вижу. Видно, что не видно. Да, вот. Снял с блока трубку. Идет на дополнительный насос. Вот этот кронштейн открутил. Как бы снял дроссельную заслонку, ну как бы я вообще не рассчитывал ее снимать, ну я так понимаю, что пришлось бы ее снимать. Вот походу кардан завтра на балансировку везем, договорился в Днепре. Как я говорил, как бы дроссель не собирался снимать, а потом, когда снял патрубок, для того, чтобы удобнее было откручивать от стартера провода, увидел, что с него течет. Снял он был ну, грязный, я видео снимал хозяину автомобиля, и там идет обращение к нему, выставлять не буду. Снимал крышку, начала идти масло туда в крышку, побрызгал спиртиком промыл продул как бы ватной палочкой вытер посмотрим как будет работать от очередного своего клиента перевожу на масло НСТ до этого лили эльф все патрубки интеркулера все в масляных пятнах Посмотрим. Вязкость масла. Ну я по-любому думаю другая. Почему? Потому что это вода водой. Мы слили, вода водой. И может быть перестанет идти масло в дроссель. Но уже Серега посмотрит по работе автомобиля. Если будет меняться в худшую сторону, значит надо будет дроссель менять.